картами, отчетами, не видно и не слышно главного лица и голос, лиц и голосов украинских бойцов, которые держат эту землю, эти отдельные дома и подвалы. Мы хотим, чтобы их слышали, работаем в частности для этого. Нам написали командиры одного из подразделений, работающих на Покровском направлении. Это эмоционально сложное сообщение, суровое, горькое, но правда именно такая. Нам с вами нужно ее знать. Дальше прямая мова цитата. Покровск проигран. Противник занял город полностью, передвигается по нему, выставляет свои посты, БПЛА, БПЛА рэп, огневые средства, ездят на своей технике, Украденные из фильмов Мэдмакс. Вопрос только в том, где все те, кто стоял там до последнего, кто был там, следовал указаниям старшего командования, слепо верил, что командование лучше знает, потому что видит картину полностью. Где эти люди? Они до сих пор там, почти все, кроме тех, кто в последние недели самовольно покидал позиции. До всех они теперь предатели. Оставшиеся либо в плену, либо до сих пор держатся за эти подвалы и ждут какого-либо какого-то указания. Возможно, они уже там навеки. А именно так выглядит сейчас война на Покровском направлении. И так Покровск упал, сражался достойно, но пал. Противник контролирует города и подходы к нему. Сейчас россияне активно закрывают Мирноград. Выйти из города это уже дело успеха. Были десятки случаев, когда парни, сидевшие по несколько дней без еды и воды, пытались выходить своим ходом, наталкивались на противника у себя в тылу. Заехать в Мирноград невозможно. На пеших маршрутах уже толпы противника, которые укрепляются, окапываются, и ждут возможности двигаться дальше. В Покровском осталось. В Покровске осталось около 50 наших ребят, их покинули. Мы уже видели такое в Новоторецком, в Коптевом, в Авдеевке, в Мирнограде, в Светлом Ровно, около 200-300 бойцов, ожидающих такой же судьбы. Только потому, что мы хватаемся за эту выжженную, залитую кровью землю, от которой пахнет изгнившими телами на десятки километров. Ну, вот такое свидетельство. Как к нему относиться, как к этой ситуации, на ваш взгляд, принимать эту информацию? Ну, как? Ну, надо, в конце концов, несколько генералов пристрелять после этого войны, для того, чтобы на следующей войне такого не было. Вот, вот как это понимать. Вот надо специальный трибунал и внести высшую меру в рамках этого расследования специального трибунала. Потому что столько крови на руках отдельных подонков, не отдельных, их там целая плеяда. Если публично это дело не наказать, э, то многие думают, что это успешно. Они же ходят там все орденами, трусят, некуда даже их цеплять уже эти ордена. Надо новые вводить, чтобы им что-то награждать в следующий раз. Вот. А вот то, что вы сейчас озвучили, это преступление против собственной армии. Я его наблюдаю давно, много там, в Дебарсе я это видел. И не только. А на этой войне сколько их было. Мне, мне, в данном случае как бы не повезло, я слишком много видел. Работа у меня такая была, мне таскала там, где... Ну, команду не таскала. Там, где было жарко. А потом в составе бригады, которая побывала везде, где только могла побывать одна бригада. Значит, вот. Поэтому я это все видел, и я это сейчас вижу, от своих подбородов слышал. Вот. Э, я хочу крови этих людей. В данном случае речь идет о Сырском, Гнатове, и кто там сейчас командует вплоть до Камбрига. Потому что они обязаны взять на себя команду и вывести. Как Шаптала это сделал, Дебарс. Там даже Шаптала не нашлось прилично даже шепталы. Вот. На четвертом, ну, как в конце четвертого года. Если этику надо э, нашу командную чистить, причем чистить стальной щеткой.